Интересный факт, что первый в мире цветной телевизор появился не в США и не в Британии, а именно в Армении еще в 1907 году благодаря Аванесу Адамяну. Адамян родился в 1879 году в семье купца-нефтепромышленника из Баку. После окончания школы в 1897 году продолжил обучение в Цюрихе и Берлине. Его работы касались оптики, фотоэлектричества и ранней электроники. Уже в 1907 году Адамян представил техническое описание системы цветной передачи изображения, а в 1908 получил патенты на изобретение цветного телевизионного аппарата в Великобритании и Германии. Это было на десятилетие раньше появления массового телевидения в Европе и США. В 1925 году в Ереване он продемонстрировал устройство, получившее название «Эристави». Это был собранный по его схеме трехцветный телевизионный приемник. Несмотря на значимость открытий, имя Адамяна долгое время оставалось в тени. Он умер в 1932 году, не дожив до признания своего вклада в науку. Сегодня Аванеса Адамяна справедливо называют одним из основоположников цветного телевидения.